Привет всем! Вот еще такая проблемка возникла на автомобиле с приходом холодов сочинских, 14 градусов у нас сейчас. Появился при проезде неровности некоторый скрип, который исходит вот от этой вот приборной панели. Сама по себе она какая-то хлипкая. Ну, вот, слышите, да? То есть я не сильно давлю. Ну, такой скрип появляется. Ну, при проезде лежачих там полицейских или при неровности каких-то проезде появляется вот такой вот хруст неприятный. Буду задавать вопрос дилеру вообще, гарантийный, не гарантийный случай, может что-то сделают. Знаю, люди пихают что-то там в щели, но это не выход же, правильно же. Либо проклеивать надо антискрипом, либо дилеру задавать вопрос, что можно сделать. В общем, буду держать вас в курсе. Всем хорошего вечера.